Вы смотрите обзор товара секатор с храповым механизмом. Ссылка для покупки находится в описании под этим видео на YouTube. Остро заточенное и закаленное лезвие с покрытием Raccohi Tecflon. Храповый механизм многократно увеличивает силу реза. Защита рук во время работы. Двухсторонний эфес обеспечивает удобство работы левой и правой рукой. Встроенная в рукоятку масленка, щетка для чистки лезвия. Технические характеристики. Максимальный диаметр реза 20 мм. Размер 200 мм. Эфес рукоятки, да. Материал лезвия, сталь. Закалка лезвия, да. Храповый механизм, да. Фиксатор двухсторонний. Если вы смотрите этот ролик на YouTube, то заказать товар можно по ссылке, которая находится в описании под этим видео.